Здравствуй, мой друг. Очень хорошо, что ты пришел. Проходи сюда, поближе к камину, на эти мягкие подушки. Располагайся поудобней. Расслабься и слушай, слушай, слушай. Сегодня мы читаем произведение Николая Васильевича Гоголя «Вечера на хуторе близ Диканьки». Часть первая. Вечер накануне Ивана Купала. Пыль рассказана дьячком Энской церкви. За Фомою Григорьевичем водилась особенного рода странность. Он до смерти не любил пересказывать одно и то же. Бывало иногда, если упросишь его рассказать что сызнова, то смотри, что-нибудь да выкинет новое или переначит так, что узнать нельзя. Раз один из тех господ, нам, простым людям, мудрено назвать их писаки, они не писаки, а вот то самое, что барышники на наших ярмарках нахватают, напросят, накрадут всякой всячины, да и выпускают книжечки не толще букваря каждый месяц или неделю. Один из этих господ выманил у Фомы Григорьевича эту самую историю. Он вовсе и позабыл о ней. Только приезжает из Полтавы тот самый Паныч в гороховом кафтане, про которого говорил я, и которого одну повесть вы, думаю, уже прочли. Привозит с собой небольшую книжечку и, развернувши посередине, показывает нам. Фома Григорьевич готов уж был оседлать нос свой очками, но, вспомнив, что он забыл их подмотать нитками и облепить воском, передал мне. Я так, как грамоту кое-как разумею и не ношу очков, принялся читать. Не успел перевернуть 2 страниц, как он вдруг остановил меня за руку. Постойте, наперед скажите мне, что это вы читаете. Признаюсь, я немного пришел в тупик от такого вопроса. Как что читаю, Фома Григорьевич? Вашу пыль, ваши собственные слова. Кто вам сказал, что это мои слова? Да чего лучше. Тут и напечатано, рассказанное таким-то дьячком. Плюйте ж на голову тому, кто это напечатал. Бреше, сучий москаль. Так ли я говорил? Что-то уже, як у кого черт, макляпки в головы. Слушайте, я вам расскажу ее сейчас. Мы придвинулись к столу, и он начал. Дед мой, царство ему небесное, чтобы мы на том свете елись одни только буханцы пшеничные, да маковники в меду. Умел чутно рассказывать. Бывало, поведет речь, целый день не подвинулся бы с места и все бы слушал. Уж не чита какому-нибудь нынешнему балагуру, который как начнет москаля весть, да еще языком таким, будто ему 3 дня есть не давали, то хоть берись за шапку, да из хаты. Как теперь помню, покойная старуха, мать моя, была еще жива, как в долгий зимний вечер, когда на дворе трещал мороз и замуровывал наглухо узенькое стекло нашей хаты. Сидела она перед гребнем, выводя рукою длинную нитку, колыша ногой люльку и напевая
слышится мне. Как конец, дрожа и вспыхивая, как будто пугаясь чего, светил на МХАТе. Веретено жужжало, а мы все, дети, собравшись в кучку, слушали деда, не слезавшего от старости более 5 лет со своей печки. Но не дивные речи про давнюю старину, про наезды запорожцев, про Ляхову, про молодецкие дела Подковы, 1,5 кожуха Сагайдачного не занимали нас так, как рассказы про какое-нибудь старинное чудное дело, от которых всегда дрожь проходила по телу, и волосы ерошились на голове. Иной страх, бывало, такое заберет от них, что все с вечера показывается, Бог знает каким чудищем. Случится ночью, выйдешь зачем-нибудь из хаты, вот так и думаешь, что на постели твоей уклался спать выходец с того света. И чтобы мне не довелось рассказывать этого в другой раз, если не принимал часто издали собственную положенную в голове свитку сосвернувшегося дьявола. Но главное в рассказах деда было то, что в жизнь свою он никогда не лгал, и что бывало не скажет, то именно так и было. Одну из его чудных историй перескажу теперь вам. Знаю, что много наберется таких умников, подписывающих по судам и читающих даже гражданскую грамоту, которая, если дать им в руки простое часослов, не разобрали бы ни аза в нем, а показывать на позор свои зубы есть умение. Им все, что не расскажешь, в смех. Этакое неверие разошлось по свету. Да чего? Вот не люби Бог меня, и пречистая дева, вы, может, даже не поверите, раз как-то заикнулся про ведьм. Что ж, нашелся сорвиголова, ведьмам не верит, да слава Богу. Вот я сколько живу уже на свете, видел таких иноверцев, которым проводить попа в решете было легче, нежели нашему брату понюхать табаку. А эти открещивались от ведьм. Но приснись им, не хочется только выговорить, что такое, нечего и толковать об них. Лет куды более чем за 100, говорил покойник дед мой нашего села, и не устал бы никто. Хутор, самый бедный хутор, избенок 10, не обмазанных, не укрытых, торчало то сям, то там, посреди поля, ни плетня, ни сарая порядочного, где бы поставить скотину или воз. Это же еще богачи так жили. А посмотрели бы на нашу братью на голь. Вырытая в земле яма, вот вам и хата. Только по дыму и можно было узнать, что живет там человек Божий. Вы спросите, от чего они жили так? Бедность, не бедность. Потому что тогда казаковал почти всякий и набирал в чужих землях немало добра, а больше от того, что незачем было заводиться порядочную хатой. Какого народа тогда не шаталось по всем местам? Крымцы, ляки, литвинство. Бывало то, что и свои наедут кучами и обтирают своих же. Всего бывало. В этом-то хуторе показывался часто человек, или лучше дьявол в человеческом образе. Откуда он, зачем приходил, никто не знал. Гулял
гуляет, пьянствует и вдруг пропадает, как в воду, и слуху нет. Там, глядь, снова будто с неба упал, рыскает по улицам села, которого теперь и следу нет, и которое было, может, не дальше 100 шагов от Диканьки. Понаберет встречных казаков, хохот, песни, деньги сыплются, водка, как вода. Пристанет, бывало, красным девушкам, надарит лев, серег, манист, девать некуда. Правда, что красные девушки немного призадумывались, принимая подарки. Бог знает, может, в самом деле перешли они через нечистые руки. Родная тетка моего деда, задержавшая в то время шинок по нынешней Поржнянской дороге, в котором часто разгульничал Басаврюк, так называли этого бесовского человека, именно говорила, что ни за какие благополучия в свете не согласилась бы принять от него подарков. Опять, как же и не взять? Всякого проберет страх, когда нахмурит он, бывало, свои щетинистые брови и пустит из-под лобья такой взгляд, что, кажется, унес бы ноги, Бог знает куда. А возьмешь, так на другую же ночь и тащится в гости какой-нибудь приятель из болота с рогами на голове и давай душить за шею, когда на шее маниста, кусать за палец, когда на нем перстень, или тянуть за косу, когда вплетена в нее лента. Бог с ними тогда, с этими подарками. Но вот беда, и отвязаться нельзя. Бросишь в воду, плывет чертовский перстень или маниста поверх воды, и к тебе же в руки. В селе была церковь. Чуть ли еще, как вспомню, не святого Пантелея. Жил тогда при ней иерей, блаженной памяти отец Афанасий. Заметив, что Басаврюк и на светлое воскресенье не бывал в церкви, задумал было пожурить его, наложить церковное покаяние. Куды? На силу ноги унес. Слушай по ночи, загремел он ему в ответ. Знай лучше свое дело, чем мешаться в чужие, если не хочешь, чтоб козлиное горло твое было залеплено горячую кутьею. Что делать с окаянным? Отец Афанасий объявил только, что всякого, кто спознается Басаврюком, станет считать за католика, врага Христовой Церкви и всего человеческого рода. В том селе было у одного казака прозвищем Коржа работник, которого люди звали Петром Безродным. Может, того, что никто не помнил ни отца его, ни матери. Староста церкви говорил, правда, что они на другой же год померли от чумы. Но тетка моего деда знать этого не хотела и всеми силами старалась наделить его родней, хотя бедному Петру было в ней столько нужды, сколько нам в прошлогоднем снеге. Она говорила, что отец его и теперь на Запорожье был в плену турок, натерпелся мук, Бог знает каких, и каким-то чудом, переодевшись евнухом, дал тягу. Чернобровым девчатам и молодицам мало было нужды до родни его. Они говорили только, что если бы одеть его в новый жупан, затянуть красным поясом, надеть на голову шапку из черных смушек с щегольским синим верхом, привесить сбоку турецкую саблю,
дать в одну руку малахай, в другую люльку, в красивой оправе, то заткнул бы он за пояс всех парубков тогдашних. Но то беда, что у бедного Петруся всего-навсего была одна серая свитка, в котором было больше дыр, чем у нового жида в кармане золотых монет. И это была еще небольшая беда. А вот беда. У старого коржа была дочка красавица, какую, я думаю, вряд ли доставалось вам видывать. Тетка покойного деда рассказывала, а женщина, сами знаете, легче поцеловаться с чертом, не в огне будет сказано, нежели назвать кого красавицей. Что полненькие щеки казачки были свежие и яркие, как мак самого тонкого розового цвета, когда, умывшись божию росою, горит он, распрямляет листки и охорашивается перед только что поднявшимся солнышком, что брови, словно черные шнурочки, какие покупают теперь для крестов и дукатов девушки наши, проходящих по селам с коробками москалей, ровно нагнувшись, как будто глядели в ясные очи, что ротик, на который, глядя, облизывалась тогдашняя молодежь, кажись, на то и создан был, чтобы выводить соловьиные песни, что волосы ее черные, как крылья ворона, и мягкие, как молодой лен. Тогда еще девушки наши не заплетали их в требушки, перевивая красиво ярких цветов синтячками, падали курчавыми кудрями нашитый золотом кунтуш. Эх, не доведи, Господь, возглашать мне больше, накрылась, аллилуйя, если бы вот тут же не расцеловал ее, несмотря на то, что сеть пробивается по всему старому лесу, покрывающему мою макушку, и под боком моя старуха, как бельмо в глазу. Но если где парубок и девка живут близко один от другого, сами знаете, что выходит. Бывало ни свет, ни заря, подковы красных сапогов и приметны на том месте, где растопаривала Петорка своим Петрусем. Но все бы коржу и в ум не пришло что-нибудь недоброе. Да раз, это уже видно, что никто другой, как лукавый, дернул. Вздумалось Петрусю, не обсмотревшись хорошенько в синях, влепить поцелуй, как говорят, всей души в розовые губки казачки. И тот же самый лукавый, чтоб ему собачьему сыну приснился крест святой, настроил стуру старого хрена отворить дверь хаты. Одеревенел корж, разинув рот и ухватясь рукой за дверью. Проклятый поцелуй, казалось, заглушил его совершенно. Ему почудился он громче, чем удар макогона о стену, которым обыкновенно в наше время мужик прогоняет кутью с неимением фузии и пороха. Очнувшись, снял он со стены дедовскую нагайку и уже хотел было
со шпорами, с карманами, бренчавшими, как звонок от мешочка, с которым Пономарь наш Тарас отправляет каждый день по церкви. Но известно, зачем ходят к отцу, когда у него водится чернобровая дочка. Вот один раз Петорка схватила, заливаясь слезами, на руки лося своего. И Васю, мой милый, и Васю, мой любый, беги к Петрусю, мое золотое дитя, как стрела из лука. Расскажи ему все. Любила бы его карие очи, целовала бы его белое личико. Да не велит судьба моя. Ни один рушник вымочила горючими слезами. Тошно мне, тяжело на сердце. И родной отец, враг мне не волит идти за нелюбого ляха. Скажи ему, что и свадьбу готовят, только не будет музыки на нашей свадьбе. Будут дьяки петь вместо копс и сопилок. Не пойду я танцевать с женихом своим. Понесут меня. Темная, темная моя будет хата из кленового дерева, и вместо трубы крест будет стоять на крыше. Как будто окаменев, не сдвинувшись с места, слушал Петро, когда невинное дитя лепетало ему Петоркины речи. А я думал, несчастный, идти в Крым и Туреччину, навоевывать золото и с добром приехать к тебе, моя красавица. Да не быть тому. Недобрый глаз поглядел на нас. Будет же, моя дорогая рыбка, будет и у меня свадьба. Только и дьяков не будет на той свадьбе. Ворон черный прокрячет вместо поба надо мною. Гладкое поле будет моя хата, сизая туча моя крыша. Орел выклюет мои карие очи, вымоют дожди казацкие косточки, и в вихре высушит их. Ну что я, на кого, кому жаловаться? Так уже видно, Бог велел. Пропадать так пропадать, да примехонько и попрел шинок. Тетка покойного деда немного изумилась, увидевши Петруся в шинке, да еще в такую пору, когда добрый человек идет заутренне, и выпучила на него глаза, как будто спросонья, когда потребовал он кухоль сивухи, мало не с полветра. Только напрасно думал бедняжка залить свое горе. Водка щипала его за язык, словно крапива, и казалось ему горше полыни. Кинула на себя кухоль на землю. Полно горевает тебе, казак. Загремело что-то басом над ним. Оглянулся. Посаврюк. Какая образина. Волосы, щетина, очи, как у вола. Знаю, чего не достает тебя. Вот чего. Тут брякнул он с бесовскую смешку и кожаной, висевшим у него возле пояса кошельком. Вздрогнул Петро. Да как горит! Заревел он, пересыпая на руку червонцы. Как
темной стороне, и оно уже тускнеет, в поле становится холодней. Примеркает, примеркает, и смерклась. На силу, сердцем только что не хотевшим выскочить из груди, забрался он в дорогу и бережно спустился густым лесом в глубокий яр, называемый Медвежьим оврагом. Босоврюк уже поджидал там. Темно, хоть в глаза выстрели. Рука об руку пробирались они по топким болотам, цепляясь за густо разросшийся терновник и спотыкаясь почти на каждом шагу. Вот ровное место. Огляделся Петро. Никогда еще не случалось ему заходить сюда. Тут остановился и Босоврюк. Видишь ли ты, стоят перед тобою 3 пригорка. Много будет на них цветов разных, но сохранит тебя нездешняя сила вырвать хоть один. Только же зацветет папоротник, хватай его и не оглядывайся, чтобы тебе позади не чудилось. Петро хотел было спросить, глядь, и нет уже его. Подошел к 3 пригоркам. Где же цветы? Ничего не видать. Дикий бурьян чернел кругом и глушил все своей густотою. Но вот блеснула на небе зорница, и перед ним показалась целая гряда цветов. Все чудно, все невиданное, тут же и простые листья папоротника. Усомнился Петро и в раздумье стал перед ними, подпершись обеими руками в боки. Что тут за невидальщина? 10 раз на день случается. Видишь это зелье? Какое же тут диво! Не вздумали дьявольская рожа посмеяться. Глядь, краснеет маленькая цветочной почкой, как будто живая движется. В самом деле чудно. Движется и становится все больше и больше, и краснеет, как горячий уголь. Вспыхнула звездочкой, что-то тихо затрещало, и цветок развернулся перед его очами, словно пламя, осветив и другие около себя. Теперь пора, подумал Петро и протянул руку. Смотрит, тянутся из-за него сотни мохнатых рук, также к цветку, но позади его что-то перебегает с места на место. Зажмурив глаза, дернул он за стебелек, и цветок остался в его руках. Все утихло. На пне показался сидящим Босоврюк, весь синий, как мертвец. Хоть бы пошевелился одним пальцем. Очень недвижно уставлено на что-то, видимо, ему одному только. Рот в половину разинут, и ни ответа, и вокруг не шелохнет. Ух, страшно. Но вот послышался свист, от которого захолонуло у Петра внутри, и почудилось ему, будто трава зашумела. Цветы начали между собой разговаривать голоском тоненьким, будто серебряные колокольчики. Деревья загремели сыпучей бранью. Лицо Босоврюка вдруг оружило. Очи сверкнули. На силу воротилась яга. Проворчал он сквозь зубы. Гляди, Петро, станет перед тобой сейчас красавица. Делай все, что не прикажет. Не то
то пропал навеки. Тут расстелил он суковатую палку и куст терновника, и перед ними показалась избушка, как говорится, на курьих ножках. Босоврюк ударил кулаком, и стена зашаталась. Большая черная собака выбежала навстречу и с визгом, оборотившись в кошку, кинулась в глаза им. Не бесись, старая чертовка, проговорил босоврюк, приправив таким словцом, что добрый человек и уши бы заткнул. Глядь, вместо кошки старуха, с лицом сморщившимся, как печеное яблоко, вся согнутая в дугу, нос с подбородком словно щипцы, которыми щелкают орехи. Славная красавица, подумал Петро, и мурашки пошли по спине его. Ведьма вырвала у него цветок из рук, наклонилась и что-то долго шептала над ним, впрыскивая какую-то водою. Искры посыпались у ней изо рта, пена показалась на губах. «Бросай!» — сказала она, отдавая цветок ему. Петро подбросил, и что за чудо! Цветок не упал прямо, но долго казался огненным шариком посреди мрака и словно лодка плавала по воздуху. Наконец, потихоньку начал спускаться ниже и упал так далеко, что едва приметна была звездочка, не больше макового зерна. Здесь глухо прохрипела старуха, а босоврюк, подавая ему заступ, промолвил: «Копай здесь, Петро. Тут увидишь ты столько золота, сколько ни тебе, ни горшу не снилось». Петро, поплевав в руки, схватил заступ, надавил ногою и выворотил землю в другой, в третий и еще раз. Что-то твердое. Заступ звенит и не идет далее. Тут глаза его ясно начали различать небольшой, кованый железом сундук. Уже хотел он было достать его рукою, но сундук стал уходить в землю. И все, чем далее, глубже, а позади его слышался хохот, более схожий с змеиным шипением. «Нет, не видать тебе золота, пока не достанешь крови человеческой», — сказала ведьма и подвела к нему дитя лет 6, накрытое белую простынею, показывая знаком, чтобы он отсек ему голову. Остолбенел Петро. Малость отрезать, ни за что, ни про что человеку голову, да еще безвинному ребенку. В сердцах сдернул он простыню, накрывавшую его голову, и что же? Перед ним стояла Вась, и ручонки сложила бедное дитя накрест, и голову повесила. Как бешеный подскочил с ножом к ведьме Петро и уже занес было руку. «А что ты обещал за девушку?» — грянул босоврюк и словно пулю посадил ему в спину. Ведьма топнула ногою, синее пламя выхватилось из земли, середина ее вся светилась и стала как будто из хрусталя вылита. И все, что ни было под землею, сделалось видимо, как на ладони. Червонцы, дорогие камни в сундуках, в котлах грудами были навалены под тем самым местом, где они стояли. Глаза его загорелись, ум
за нож, и безвинная кровь брызнула ему в очи. Дьявольский хохот загремел со всех сторон. Безобразные чудища стаями скакали перед ним. Ведьма, вцепившись руками в обезглавленный труп, как волк, пила из него кровь. Все пошло кругом в голове его. Собравшись из силы, бросился бежать он. Все покрылось перед ним красным цветом. Деревья все в крови, казалось, горели и стонали. Небо, раскалившись, дрожало. Огненные пятна, что молнии мерещились в его глазах. Выбившись из сил, вбежал он в свою лачужку и как сноп повалился на землю. Мертвый сон охватил его. 2 дня и 2 ночи спал Петро без просыпу. Очнувшись на 3-й день, долго осматривал он углы своей хаты, но напрасно старался что-нибудь припомнить. Память его была, как карман старого скряги, из которого полушки не выманишь. Потянувшись немного, услышал он, что нога брякнула. Смотрит, 2 мешка с золотом. Тут только, будто сквозь сон, вспомнил он, что искал какого-то клада, что было ему одному страшно в лесу. Но за какую цену, как достался он, этого никаким образом он не мог понять. Увидел корж мешки и разнежился. Всякой такой Петрус немазанный, да я ли не любил его, да не был ли у меня он как сын родной. И понес хрыч небывальщину, так что того до слез разобрало. Пидорка стала рассказывать ему, как проходившие мимо цыгане украли его ся, но Петро не мог даже вспомнить лица его. Так обморочила проклятая безовщина. Мешкать было незачем. Поляку дали под нос дулю, да и заварили свадьбу. Напекли шишек, нашили рушников и хусток, выкатили бочку горелки, посадили за стол молодых, разрезали каравай, брякнули в бандуры, цимбалы, запилки, копсы, и пошла потеха. В старину свадьба водилась не в сравнении с нашей. Тетка моего деда, бывало, расскажет люли только, как девчата в нарядном головном уборе из желтых, синих и розовых стричек, наверх которых навязывали золотой галун, в тонких рубашках, вышитых по всему шву красным шелком и унизанных мелкими серебряными цветочками, в софьяновых сапогах, на высоких железных подковах, плавно, словно павы, и с шумом, что вихрь, скакали в горлице, как молодицы с корабликом на голове, которого верх сделан был весь из золотой парчи, с небольшим вырезом на затылке, откуда выглядывал золотой чипок, с 2 выдавшимися, один наперед, другой
широкое платье и с чаркой в руках качалась за брани. Вот одного дернул лукавый окатить ее сзади водку, другой тоже, видно, не промах, высек в ту же минуту огня, да и поджег. Пламя вспыхнуло, бедная тетка, перепугавшись, стала сбрасывать с себя при всех платье. Шум, хохот, яролаж поднялся, как на ярмарке, словно старики не запомнили никогда еще такой веселой свадьбы. Начали жить Петорка и Петрусь, словно пан с панею. Всего вдоволь, все блестит, однако же добрые люди качали слегка головами, глядя на житье их. От черта не будет добра, поговаривали все в один голос. Откуда, как нет искусителей люда православного, пришло к нему богатство? Где ему было взять такую кучу золота? Отчего вдруг в самый тот день, когда разбогател он, позаврюк пропал, как в воду? Говорите же, что люди выдумывают. Ведь в самом деле не прошло и месяца, Петруся никто узнать не мог. Отчего, что с ним сделалось, Бог знает. Сидит на одном месте, хоть бы слово с кем. Все думают, как будто бы хочет что-то припомнить. Когда Петорке удастся заставить его о чем-нибудь заговорить, как будто и забудется, и поведет речь, и развеселится даже, но ненароком посмотрит на мешки. Постой, постой, позабыл, кричит, и снова задумается, и снова силится про что-то вспомнить. Иной раз, когда долго сидит на одном месте, чудится ему, что вот-вот заистово приходит на ум, и опять все ушло. Кажется, сидит в шинке, несут ему водку, жжет его водка, противна ему водка. Кто-то подходит, бьет по плечу его, но далее все как будто туманом покрывается перед ним. Пот валит градом по лицу его, и он в изнеможении садится на свое место. Что не делала Петорка, и совещалась со знахарями, и переполох выливали, и сонешницу заваривали, ничто не помогало. Так прошло и лето. Много казаков обкосилось и обжалось, много казаков поразгульнее других и в поход потянулось. Стаи уток еще толпились на болотах наших, но горбевянок уже и в помине не было. В степях закраснело, скирды хлеба то сям, то там, словно казацкие шапки, пестрели по полю. Попадались по дороге возы, наваленные хворостом и травами. Земля сделалась крепче, и местами стала прохватываться морозом. Уже снег начал сеяться с неба, и ветви деревьев убрали синим, будто заячьим мехом. Вот уже в ясный морозный день красногрудый снегирь, словно щеголеватый и польский шляхтич, прогуливался по снеговым кучам, вытаскивая зерно. И дети огромными киями гоняли по льду деревянные кубари, между тем, как отцы их спокойно вылеживались на печке, выходя по временам с зажженной люлькой в зубах, ругнуть добрым порядком православный морозец или проветриваться, промолотить в сенях залежалый хлеб. Наконец
как будто хочет уловить его. Губы шевелятся, будто хотят произнести какое-то давно забытое слово, и неподвижно останавливаются. Бешенство овладело им, как полоумный грызет и кусает себе руки, и в досаде рвет клоками волосы, пока место тихнув не упадет, будто в забытии, и после снова принимается припоминать, и снова бешенство, и снова мука. Что за напасть Божья? Жизнь не в жизнь стала Пидорке. Страшно ей было оставаться сперва одной в хате, да после свыклась бедняжка с горем своим. Но прежней Пидорке уже не узнать. Ни румян, ни усмешки, изныло, исчахло, выплакались ясные очи. Раз кто-то уже, видно, сжалился над ней, посоветовал идти к колдуне, жившей в медвежьем овраге, про которую ходила слава, что умеет лечить на свете все болезни. Решилась попробовать последнее средство, слово за слово, уговорила старуху уйти с собою. Это было вечеру, как раз накануне Купала. Петров в беспамятстве лежал на лавке и не примечал вовсе новой гости. Так вот, мало-помалу стал приподниматься и всматриваться. Вдруг весь задрожал, как на плахе. Волосы поднялись горою, и он засмеялся таким хохотом, что страх врезался в сердце Пидорки. Вспомнил, закричал он в страшном веселье, размахнувши топор, опустил со своей силы старуху. Топор на два вершка вбежал в дубовую дверь, старуха пропала, и дитя лет 7 в белой рубашке с накрытую головою стала посреди хаты. Простыня слетела, и Вась, закричала Пидорка и бросилась к нему. Но привидение все с ног до головы покрылось кровью и осветило всю хату красным светом. В испуге выбежала она в сени, но, опомнившись немного, хотела было помочь ему. Напрасно. Дверь захлопнулась за нею так крепко, что не под силу было отпереть. Сбежались люди, принялись стучать, высадили дверь, хоть бы душа одна. Вся хата полна дыма, и посередине только, где стоял Петрусь, куча пеплу, от которого местами подымался еще пар. Кинулись к мешкам. Одни битые черешки лежали вместо червонцев. Выпучив глаза и разинув рты, не смея пошевельнуть усом, стояли казаки, будто вкопанные в землю. Такой страх навеяло на них это диво. Что было далее, не вспомню. Пидорка дала обед идти в богомолье, забрала оставшееся после отца имущество, и через несколько дней ее точно уже не было на селе. Куда ушла она, никто не мог сказать. Услужливые старухи отправили ее было уже туда, куда и Петро потащился. Но приехавший из Киева казак рассказал, что видел в лавре монахиню, всю высохшую, как скелет, и беспрестанно молящуюся, в которой земляки по всем приметам узнали Пидорку, что будто еще никто не слыхал от нее ни одного слова, что пришла она пешком и принесла оклад в
спрятал к себе Петруся. Показался снова Базаврюк, только все бегом от него. Узнали, что это за птица, никто другой, как сатана, принявший человеческий образ для того, чтобы оторвать клады. А как клады не даются нечистыми руками, так вот он и приманивает к себе молодцов. Того же году все побросали землянки свои и перебрались в село. Но и там, однако ж, не было покоя от проклятого Базаврюка. Тетка покойного деда говорила, что именно злился он более всего на нее за то, что оставила прежний шинок по Пашнянской дороге и всеми силами старался выместить все на ней. Раз старшины села собрали в шинок и, как говорится, беседовали по чинам за столом, посередине которого поставлен был, грех сказать, чтобы малый жареный баран. Калякали о сём и о том, было и про диковинки разные, и про чудо. Вот и померещилось. Еще бы ничего, если бы одному, а то именно всем, что баран поднял голову, блудящие глаза его ожили и засветились, и вмиг появившиеся черные шестинистые усы значительно заморгали на присутствующих. Все тотчас же узнали в бараньей голове рожу Базаврюка. Тетка деда моего даже думала уже, что вот-вот попросит водки. Честные старшины за шапки, да скорее восвояси. В другой раз сам церковный старост, любивший по временам растапливать глаз на глаз с дедовскую чаркою, не успел еще раза два достать дна, как видит, что чарка кланяется ему в пояс. Черт с тобою, давай креститься. А тут с половину его тоже диво. Только что начала она замешивать тесто в огромной дише. Вдруг диша выпрыгнула. Стой, стой, куды? Подбоченившись, важно пустилась в присядку по всей хате. Смеетесь, однако ж не до смеха было нашим дедам. И даром, что отец Афанасий ходил по всему селу за святой водою и гонял черта крапилом по всем улицам. А все еще тетка покойного деда долго жаловалась, что кто-то, как только вечер, стучит в крышу и царапается по стене. Да чего? Вот теперь на этом самом месте, где стоит село наше, кажется, все спокойно. А ведь еще не так давно, еще покойный отец мой и я запомнил, как мимо развалившегося шинка, который нечистое племя долго после того поправляло на свой счет, доброму человеку пройти нельзя было. Из закоптевшей трубы столбом валил дым, и, поднявшись высоко, так, что посмотреть, шапка валилась, рассыпался горячими угольями по всей степи. И черт, нечего бы и вспомнить его собачьего сына, так залипывал жалобно в своей конуре, что испуганные гайвороны стаями подымались из ближайшего дубового леса и с диким криком метались по небу. Вот и закончился наш сегодняшний вечер, дорогой мой друг.